было видно, то видно, что натяжной ролик ходит влево-вправо, влево-вправо. Я вот при помощи трубки слушал генератор, звук больше идет от него, звонкий. Он прикладывал трубку и к уху. Надо скидывать ремень, заводить и слушать будет. Вот с этой стороны не стучит. Звук отчетливо слышен вот со стороны генератора. А мне кажется, что это помпа. Больше звука от нее идет. Ну, в общем, ремень надо снимать, смотрите.